Мы продали эту технику из Сан-Хосе. Он у нас работал, все еще работает. Он у нас попытался поработать на себя в Плезентоне, и потом вернулся в город Сан-Хосе. Все еще у нас работает. Вот так вот. Следующее произошло то же самое с городом Лос-Анджелес. У нас техник, который работал у нас здесь инсталлером, поехал туда, купил у нас франшизу, начал работать. У него тоже год он буксовал, и в итоге вернулся работать к нам в Сан-Хосе. Сейчас он у нас где-то год проработал и уволился.